Дорогие мои подписчики, посмотрите на вот эту красоту. Сначала вот такие цветочки красивые. Ой, какой жук красивый. Потом они становятся зелененькими, вот такими эти цветочки. Потом они становятся вот такими оранжевыми. А потом он созревает. И получается в середине можно кушать. Вот такая красота. Всем удачного дня. А здесь Ашмель. Ай, ай, ай-яй-яй. Ай, какой красивый. Класс вообще.